Однажды Царю Нову Ходоносору от Господа было сказано, что отнимется у тебя сердце человеческое и будет данное тебе сердце звериное. Почему Бог сказал таке ему? Ведь Бог наоборот говорит, я пропишу законы свои в сердцах и в умах ваших. Первое, что хочет Бог сделать, это обновить наше сердце и вместо каменного дать нам плотине, а вместо безумия дать нам разум Христов. Почему же Царю Нову Ходоносору было сказано наоборот, что вместо человеческого сердца тебе будет даровано звериное? Потому что царь на не собирался смиряться и не понимал того, что все величие, все царство, все могущество, оно от Господа. Он гордился. И даже после того, как Божий человек сказал ему, что надо сделать, чтобы продлились дни мира его, он не стал себя исполнять. Сам своими руками заработал вот это сердце звериное. Я не хочу сердце звериное. И если вы не хотите себе тоже звериное сердце, а хотите человеческое, Божье, чистое сердце, приглашаю вас в Дом Господа.